Добрый день, приятная минутка. Это костер в ночи. Я уже показывала его в этом году. Такие были темно-пурпурные перчики, почти черные. Смотрят вверх. Сейчас у них начался перецвет активный. Где-то там наверху есть одиночные перцы, хотя они должны букетом цвести. Сейчас очень сильная жара, и они вот по одному завязываются, потому что им сейчас у них нет сил много. А первые перцы, конечно, завязывались букетно. И вот сейчас начались перецветы от темно-пурпурного через оранжевый, и будет он в конце концов красным. Даже тут и бордовые цвета, и каких только цветов нет. Ну прямо радуга. Все цвета радуги, радости. Вот он какой красавец. Ну что могу сказать, что он у нас растет. Он у нас растет в почти полнейшей темноте под виноградом. Солнышко ему крайне мало попадают, там какие-то пятнышки за день. Поэтому антоциана у него не так уж и много, хотя у него очень темные еще и листья. Но вот они вот так вот даже нижние немножечко посветлели, потому что они в темноте. Вот верхние еще там где-то достает на них, наверное, солнышко, они тянутся к солнышку. Поэтому у него и завязываемость не очень хорошая, и цвет антоциана он не набрал как надо. Но по-любому видно, что это очень красивый перец, потому что он в грунте растет сантиметров 60-70. Мощные кластеры, он кустом растет, такие как вспышки, как салют. Очень красиво растет. Ну, здесь у меня в горшочке, я его перевалила в 4 литра месяц назад. И он, собственно говоря, вот дал вот эти вот резко пошел в рост, ему больше горшок дали, но он не очень крепкий, слабенький. Почему? Потому что он растет без солнца. Я его боюсь, я его поставила на солнце, он начал страдать, потому что он не привык к нему, он привык быть в тени. А сейчас жара очень сильная, и для него это, конечно, стресс. Если его сразу сейчас оставлять на солнце, он полдня постоял, я его назад поставила в тень. И думаю, лучше пускай он будет слабенький, жиденький, к осени он потом развернет себя, покажет еще. Ну, а пока вот так, пока радует, все равно радует, потому что это очень красиво. Очень красивые, длинные перчики по 8-9 сантиметров. Ну, как им не радоваться? Конечно, радуюсь.